Всем привет, с вами Вика, вы на канале Вика Спилберг. И сегодня я бы вам хотела снять видео. Мои домашние любимчики. Но я, как и обещала, снимаю видео. Да, в прошлом видео я сказала, что я сниму завтра видео. И сегодня. Вот я как раз и снимаю. Это видео называлось, сегодня, которое я тоже опять же сняла, это видео называлось «Мне нечего делать». Да, сегодня я вам покажу моих домашних любимчиков. У меня их 3, 2 кошки и 1 морская свинка. Ее я, наверное, тоже вам покажу. Давайте же приступим. Вот первый мой любимчик. Это вот такая ирисочка, кошечка, да. Историю о ней я вам сейчас расскажу, но я вам расскажу ее потом, потому что она у меня выливается. Такая вот она, 6 кошечек. Она все пушистая, и она меня не царапает. Я ее всегда пучу, потому что она пушистая. Следующий мой питомец. Вот, в общем-то, это Соня. Вот такая вот красавица. О ней я тоже вам потом расскажу. Сонька! Меня увалила, извиняюсь. Сонька. Следующий мой любимчик — это морская свинка. Подождите немного. Это Хома, морская свинка. Да, это мальчик. Угу. Давайте покажу. Ну, такого Хомочку покажу. Вот она, морская свинка. Да. Правда, у меня с мамой на него аллергия. Как я возьму его, так я вся зачешусь. Потому что у него такая шерстка. Вот такого пузика у него. Да. Ой-ой-ой. Скорее. Да? Попала. Такой Хома. Он у меня не вырывается. Только трудно его убрать, потому что он убегает. Да? Смотрите, какие зубки. Смотрите. Покажись, какой ты красивый. Красивый? Красивый? Когда ему гладишь носик, он обычно подкидывает его, то есть носик так делает. Ну, это не больно. Да, ты красивый мой. Да, вот такой вот Хома. Это были мои животные. Всем пока, с вами была Вика. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и всем пока. Хома! Ой-ой-ой-ой-ой.